Ну вот держу в руках наконец-то сигнал своей книжки, которая вышла в издательстве «Лабиринт». Работали мы над ней чуть меньше года, и очень приятно в данный момент ощутить ее у себя в руках. Ура! Были переговоры о совместной работе. Мне сказали, что это будет книга-театр. Мы разработали несколько декораций. У нас есть декорации в лесу, есть декорации в избе, где происходит действие, и, соответственно, декорации во дворце. Это давало и разнообразие для самой книги, когда ты просматриваешь ее как спектакль, и, соответственно, лучше раскрывало, наверное, саму историю, которую поведал Маршак. Я не подходил к ней как к работе над определенной иллюстрацией, которую взял, полосную картинку, начал, закончил, а именно разрабатывал сразу весь ритм книги. Герои, так как они были практически в одном масштабе, должны были читателю, ребенку рассказать историю. Они должны были быть обкатанные, понятные. И если листать, они в динамике и в движении бегут по всей книжке из сцены в сцену. Я считаю, что вот это очень красиво получилось. Это разворот, где начинается буря, вихрь в лесу. Этот вихрь закрывает путь дороги людям к костру, где встречаются 12 месяцев в новогоднюю ночь. Сначала была непосредственно вырезано что-то вроде спирали змеи, вот, а потом мы уже продумывали, как лучше закомпоновать вместе с персонажами, где начало, где конец, как ее вырезать более детально. Вот, ну вот такие приятные очень моменты, как вот эта инженерка. Вот, пожалуйста, здесь есть колечко, которое как закладка в книжке. Вот тоже для меня было неким открытием. То есть сам работа над макетом, работа над инженеркой, она меня привлекала как сам процесс работы с издательством. Мне хотелось ее сделать посовременнее. А посовременнее в том плане, чтобы она была повеселее немножко, чтобы она не была нравоучительной, чтобы она была, то есть когда мы ее открываем, чтобы энергетика этой самой сказки, того времени, когда она была написана, не конфликтовала с тем, что мы видим визуально, чтобы текст был взаимосвязан с картинками, но в тот же момент мне хотелось сделать все как-то более раскованно. Я когда работал над этой книгой, я встречался с делегацией японцев, которые занимаются очень серьезно Россией и имеют там у себя в Японии журнал «Костер». Они со мной встречались как художником, я им начал рассказывать о ту литературу, которую я люблю. И оказалось, что в Японии это произведение вообще классическое. Масса спектаклей, которые выходят. Какая-то потрясающая музыка написана к этому спектаклю, которую японцы мечтают до сих пор привезти сюда, в Россию, прийти, договориться, чтобы с их именно музыкой, их композитором поставили спектакль в России. Что масса поколений бабушек, потом родителей, потом детей выросла на этой книге. И что в 12 месяцах они видят какой-то вообще особый смысл. Эти две девочки, одногодки, которые одна королева, другая падчерица, что это две стороны одной медали. Что вот как ребенок может себя вести, когда ему все позволено, насколько он может быть жесток, насколько он может быть зажат, если он появляется вот в таких обстоятельствах, как главная героиня может. Ну, там много главных героев. Вот для меня это было, вы знаете, каким-то откровением, честно. И я после этого стал на эту книжку смотреть совершенно по-другому. Очень важно, что эта книга ведь была написана во время Великой Отечественной войны. То есть Маршак сделал эту вещь детям, которые, в общем, которым надо было поднять настроение, надо было подарить какое-то чудо, веру в сказку. И вот когда я это понимаю, и вот разговор именно с японцами дал мне возможность посмотреть на это произведение совершенно другими глазами. И вообще, когда я перестал каких-то искать вот особенные смыслы. Вы знаете, я когда делал эту книжку, мне хотелось единственное, чтобы люди не переставали верить в чудо, что новогоднюю ночь всегда случаются чудеса, сколько бы тебе не было лет.